Всем привет! Делаю маленькое видео. После черно-белой трубы решила ту же шпаклевку, обычную финишную шпаклевку, покрасить в черную краску. То есть шпаклевка плюс черная акриловая краска. Немножко выровняла ее и нанесла вот такие типа барельефные цветы. Пробую первый раз. Ну, почему нет? А здесь вот такие листочки. Нанесла шпаклевку, чуть-чуть дала просохнуть и нанесла просто ножом обычно. Вот такие вот разрезики. Здесь у нас начала немножко раскрашивать, подбираю цвет. Ну, посмотрим, что получится. Сейчас вот пока в таком виде. Это все находится на кухне. Кухня пока еще в магазине, вернее, скоро уже поступит, но стеночку доделаем. Прекрасное лето, а мы продолжаем наш ремонт. До встречи!